Всем привет, друзья, с вами я, Тимур, и сегодня я покажу секретные постройки для Майнкрафта. Ну что, давайте построим. Сейчас мы должны вырастить, давайте вырежем с вами маленькую ямку. Она будет не очень большая. Но давайте вырываем, например, где-нибудь вот тут вот, давайте. Вырываем, вы поняли, и делаем эту дырку. Дальше мы должны с вами взять раздатчик и кнопку. Кнопку мы сейчас возьмем, берем и должны взять ведро лавы. Только вы не подумайте, что у вас фон отстает от самой картинки. Это я просто так разговариваю. Ну что ж, вот мы самое главное. Мы уже с вами чуть-чуть, конечно, поторопились, но ничего страшного. Давайте мы возьмем булыжниковые специальные ограждения. И закроем вот так вот. В этом видео нам понадобится стойка для брони, ребята. Сейчас мы вот добавили. Так, что же нам понадобится? Сейчас нам нужно будет... Так, думаю, нам нужна будет сейчас кровать. Вы не подумайте еще ничего. Так, давайте мы ее возьмем. Вот наша кровать. Мы должны поставить ее в вот таком положении. Дальше мы должны взять ведро воды и залить ее тут. Так, давайте, и вот надо нам закрыть. Теперь нужно, как всегда, стойка для брони. Я очень люблю не пользоваться. Надо нам вот тут, как всегда, залить. Так, и дальше. Так, вот, вам нужно 4 стойки для брони. Хотя зачем я 4 взял, если хоть в креативе. Так, давайте мы поставим вот тут блоки 2. И должны мы сбросить туда. Давайте сбросим. Раз. Так, теперь с этой стороны 2. Так, теперь чуть-чуть правее, да. Так, и теперь мы должны поставить рядом блоки и оттуда начать. И вот тут, и вот так вот. Давайте теперь сломаем блоки. И давайте высушим эту всю воду. Видите. И тут у нас получается играющая стойка для брони. Ничего, сейчас мы можем просто взять воду и залить вон там, где есть вода. Прикольная. Мы без модов сделали прыгающую стойку для брони. Можете взять такой же пример. Давайте мы с вами ведро возьмем воды и зальем вот тут вот, и все. Она перестала прыгать. Как жаль. Так, сейчас нам понадобится блок земли, лепки поршень и красный блок сам. Вот так останавливать. Вы меня поняли. Не обращайте внимания, я чуть-чуть заникаюсь. Дальше мы ставим вот так блоки. И давайте мы лучше с вами еще возьмем слизни, да. А чему мы так не поделали? И одним касанием сделаем. Закроем. Что ж, вот давайте мы сверху вот тут поставим с вами блок. Да, так, думаю, нормально будет. И теперь мы должны это закрыть. Активировать и еще раз. Все, ломаем эти блоки. И что же у нас получается? Костер. И как же у нас прикольно. Что ж, вот у нас уже день. Подумать, а давайте мы сделаем с вами ночь. Хотя зачем, если мы можем это все осветить, хотя там уже что-то и так освечивается. Мы просто можем нажать кнопку, и произойдет невероятная магия, ребята. Давайте нажмем. И вау, это фантастика. Вы просто не представляете. Это очень прикольно, кстати. Кстати, вы можете чтобы бесконечно горел, можете еще сделать так, чтобы оно выключалось. Не зря же мы кнопку использовали. Это будет выглядеть примерно как-то, например, просто захотим, еще мы можем вокруг украсить. Так, это просто фантастика. Давайте мы попробуем выключить с вами. Так, вот, и у нас выключается. Захотим, включим. Это мы, например, не включим, а подальшиком, как будто это настоящий собор. Так, когда будет сами собой играть, для фантастики. Вот у нас вот такая очень прикольная постройка. Не забывайте подписываться, ставьте лайки. Всем